ростой, морской обрастая, получали здесь титул мужчины. Ну, другая, может быть, немножко такая. Для улыбки. Если нет просвета, если жизнь убога, хныкать и скулить – это, братцы, грех. Просто там за пазу места не хватает, милые, для всех. Если нет просвета, нацепи улыбку и полтинник крайний, неси будто миллион. Воздух здесь бесплатный, небо безгранично, а моря бескрайние лежат со всех сторон. Скинемся по фунту, вот и пинта пива, и как Ротшильд с Соросом развалимся в тени, и, глотнув из банки, чинно и лениво, провожаем взглядом большие корабли. Если нет просвета, если жизнь убога, хныкать и скулить – это, братцы, грех. Просто там за пазухой убога места не хватает. Милый для всех. Чуть-чуть прерву. Дело в том, что это песня. Это он так представляет, как стихи. А сделайте, пожалуйста. Если нет просвета, если жизнь у Бога, хныкать и скулить — это, братцы, грех. Просто там за пазухой у Бога места не хватает. И я для всех. Если нет просвета, нацепи улыбку и полтинник неси будто миллион. Ну, короче, это песня. Так сделайте ее прямо сейчас. Так уже делали, мы уже несколько раз и в Россотрудничестве пели. Ну, это да. Я просто музыку придумал на эти стихи. Ну, отлично. Освежил? Да. Освежил? Ну, вот один раз как-то написал я по поводу тут стихи для Саши. Сегодня спасибо, Давид. В тавернах, кабаках и ресторанах, в угаре алкогольного бытия, зализываем, заживляем раны от жизни бесконечного бития. Эх, Саша, Саша, врежь, брат, на гитаре, ударь под струнам, врежь по голове и утопи в этом чарующем угаре за то, что небо дома голубей. Пусть ты да я по жизни бедолаги, гонимые свободой и судьбой. Гитара, дай приют душе бродяги, мелодии от родины былой. В чужих углах, в чужой сытой дали, после предательств, подлости, измен, где нашу родину у нас с тобой отняли, да, и ничего не выведали взамен. Да, да, браво. Оля, браво. Давай припоем. Постой, пожалуйста. Ну, я уже забыла вообще. Эх, Саша, Саша, дело в том, что лежит по гитаре. И он забит там чарующим угаре за то, что в небо дома голубей. Ага, да. Это Таня Рыбакова. А самым... Так, еще гости пришли. Спасибо. Прошло и года. Спасибо. Здрасте. Браво.